Привет, как долго ты в Немеччине и чем ты занимаешься? Uh, привет, я в Германии уже три года и парочку месяцев и я фотограф. Ты стала фотографом уже тут, в Немеччине, или ты приехала фотографом? Ну давай будем говорить, что стала уже здесь, в Украине мы не будем считать это. Uh -huh. Это Филачка. было как хобби, uh, когда тебе все говорят, что это не работает. Как отреагировал оператор когда ты пришла и сказала, я хочу быть зельштендингом в Германии? Они сказали, что таких уже много, но потом сказали, ладно, окей, попробуй, почему нет. Кто твои клиенты? На самом деле это украинцы, это казахи, пока с немцами так. Не особо. Тебе вообще практически не было uh, Нет, нужно выучить для начала, я считаю, что такой более разговорный немецкий uh -huh. язык, чтобы можно было общаться, взаимодействовать, потому что как бы на минимальных фразах ты тоже не выйдешь, uh -huh. поэтому пока нет. Окей, okay. скажи, пожалуйста, если заниматься фотографией в Германии, не маючи двух маленьких детей на full тайме, сколько можно зарабатывать? Вот можешь сказать Смотри, uh -huh. если ты знаешь немецкий язык, uh -huh. да? Если ты, например, даже в большом городе, uh -huh. можно, наверное, делать как минимум... В один день одну съемку они брать съемку 200 евро uh -huh. но ну, это прям это вообще реально минимум uh -huh. снимают и по 250 и по 300 на 30 пусть будет даже на 20 дней это сколько uh -huh. 6 тысяч. Ну да. А как ты самый больше залучаешь до всех первых вот клиентов? Это вот сарафан? В первую очередь, мне кажется, это реально сарафанное радио. Все вот эти вот группы, в которых э, мы выставляем, что типа вот, привет, я фотограф, я к тебе приеду. Я могу приехать около 100 километров. Инстаграм, mm -hmm. mm -hmm. можно сделать какой-то розыгрыш. И на самом деле, благодаря розыгрышам тоже получается очень хорошо продвигаться. Сколько тебе сейчас стоит фотосессия, чтобы я вот пришел к тебе и зараз замолвил фотосессию. А, пока что. 120 евро у меня стоит час семейной фотосессии и 100 евро индивидуальной. Окей, okay, зараз нас люди, что ты можешь им конкретно предложить какую какую пользу для тех кто нас uh, Кстати, у меня будет конкурс, конкурс на бесплатную фотосессию на индивидуальную, поэтому я предлагаю вам переходить ко мне на страничку, подписываться, ставить комментарии, а точно что и как нужно будет сделать на конкурсе я еще расскажу. Ребята, підписуйтесь, пожалуйста, вигравайте фотосесії супер супер можливості. Прямо от тут у вас заходяться. Поширюйте ці відоси, ставайте фотографами в Германії, заробляйте по 6 тисяч євро, якщо будете займатися цим Якщо у вас немає двох маленьких дітей.